Вітаємо вас на Дніпропетровському державному В ефірі. Час порад. Сьогодні ми продовжуємо розповідати вам про волонтерів, людей, які безкорисливо допомагають нашим військовим на сході. У другій частині нашої програми цікавий і корисний майстер-клас. А також дуже багато усього сьогодні. Ми вам розкажемо. Тож залишайтеся з нами. Ми починаємо. Вітаємо у студії наших гостей. Сьогодні це волонтерська група Мурашка. Це Ольга Петренко, Валерія Луцюк та Борис Патиченко. Доброго дня. Доброго дня. В першу чергу слід подякувати вам за вашу волонтерську діяльність. Бо ви саме ті люди, які підтримують і допомагають нашим військовим на сході. І хотілося би дізнатися, як почалася ваша діяльність? Ну я хочу від свого імені. поблагодарить людей, которые нас поддерживают, помогают, и благодаря которым мы помогаем военным нашим. Это первое. Спасибо вам огромное, что помогаете нам, помогаете ребятам на передовой. Они это очень ценят. Это действительно очень-очень нужно. Ну а наша волонтерская деятельность началась в июне месяце, когда в социальных сетях мы, скажем так, второй раз познакомились с Валерией Луцюк. Очень давно... 20 лет назад она была моим пациентом. Я ее лечил. Она меня нашла. И мы как-то списались и пошли в госпиталь, так как врачи, бывшие медики, врачи, начали поступать первые раненые. Ее месяц, первые такие большие военные действия пошли. Пошли помогать. Там и началась, оттуда началась наша волонтерская деятельность. Помогали госпиталю, так как он был, Полностью голый, скажем так, разрушенный. Ничего не было, государство его бросило. И первое, что, мы, что нас попросили, как волонтеров, скажем так, и это была необходимость, это, не поверите, это операционная лампа. Потому что лечили ребят, которых первые привозили, под фонариками. Держали свет, держали... Лампы были очень старые, ремонт не производился еще, наверное, со времен Советского Союза. И вот первая просьба была у старшей медсестры и у хирурга в госпитале, это да, операционная лампа, на которую мы и собирали. Вот так мы начали с Валерией вдвоем нашу волонтерскую деятельность. Почему мурашки? Ну, мурашки благодаря, скажем так, нашей подруге, знаменитой э, журналистке Аллы Мегель с Киевского пресс-центра правого сектора. Она обратилась к нам. Щоб ми допомогли знайти одного бойца з Білої церкви. Валерія знайшла його. Когда ми підписалися в соціальних сетях, вона нас назвала Мурахи. А чого мурахи? Ну, Тому що бігаєте, все збираєте, все знаєте, допомагаєте. Ну, мурашки так мурашки, так воно і пішло. Валерія, як я... вам вдалося знайти цього бійця? Розкажіть цю історію. Ну, он был в списке 200, в принципе, не надеялись его найти, и просто дело случая. Я помогала в операционном блоке, в госпитале. Я просто уже не надеялась ни на что, подняв, в принципе, все госпиталя Украины, мне сказали, нету. Ни среди двухсотых, ни среди 300, его нету. Я же просто не знала, что делать. Потом просто зашла в терапию. Бориса Анатольевича попросили там штативы, просто в терапии не было элементарного жгутов, штативов. Он говорит, занести. Я занесла, и так, ну, ну, это уже как бы... Так вот, на бегу. А случая мне то мне говорить, да вон он за сигаретами пошел. Как пошел? Я его и догнала. Ну, я, честно говоря, была в шоке. Ну, на такой результат не рассчитывала абсолютно. На счастье, військовий, був здоровый. Да, он был легко раненый. Просто я говорю, почему домой не звонишь, он отмотивировал не первое ранение, не хотел беспокоить семью. Тобто іноді військові навіть не розуміють те, як їх чекають вдома, як важко? Часто вони просто не признаються, що попали в біду, розказують про рибалки, розказують про якісь там походи кудись, чого-небудь, але зачастую, що в біду попали, не признаються. Чи багато зараз таких, таких випадків, що до вас звертаються, щоб знайти людину? Зараз менше. Ну от багато було, коли... Вот зеленополе, момент зеленополя было очень много. Просто 24 часа в сутки, 7 дней в неделю, это было просто... Я не ожидала никогда, что такое может быть. Вы и сейчас продолжаете помогать в госпитале, так? Да, да. Оля, а чем вы занимаетесь вы самые в вашей волонтерской группе? Я присоединилась уже к волонтерской группе в августе, то есть Мои друзья начали помогать потихонечку. Потом я познакомилась с Лерой, познакомилась с Борисом, а, вот мне понравилось, то есть как бы я изна помогала изначально деньгами, то есть ну, знаете как это обычно делается, то есть хочется чем-то помочь, нет времени, отправляешь деньги на карточку, в принципе это самый легкий способ, вот то есть вы отдали деньги и все, и вы, и вам, как в вашей карме плюсик случился, а вам самим тоже от этого хорошо, что вы сделали хорошее дело, но на самом деле намного, то есть я поняла, что мне этого просто мало, то есть мне мало просто отдать деньги и хочется сделать больше. То есть денег я больше выделить не могу, но есть какие-то другие ресурсы, которые я могу задействовать. То есть я предложила ребятам помогать им с логистикой, потому что приходят посылки, очень часто крупногабаритные. Помню, когда только началась наша деятельность с Борисом, звонит Борис в час дня, «Оля, а я тут на новой почте, а мне тут посылку присылали». Ну, она 32 килограмма веса, а человек собирался ее маршруткой вести, он не знал, что там будет такой большой вес. И я говорю, Боря, я сейчас, секунду, я сейчас прилечу. И так началось, вот сейчас мы как минимум раз, раз в неделю, два раза в неделю, иногда каждый день приходят посылки на новую почту, я это все забираю, полностью машина-трансформер, то есть это все туда запихивается и развозится, то есть либо часть к Боре дома склад, часть у Леры дома склад, что-то ко мне, то есть у нас достаточно, как бы у нас сейчас ну, нет помещения, поскольку, ну, так, мы не одна, ну то есть мы не... Совместно как бы не работаем, да, то есть нет склада какого-то. То есть у нас все маленькими мобильными группками распихано по нашим знакомым друзьям. Мы собрали, сразу увезли. То есть у нас достаточно часто, вот сейчас как минимум раз в неделю машина уходит, поэтому мы собрали, увезли. Ну, во-первых, чтобы ребятам все это поступало быстро и мобильно. Зачем складировать это все где-то, собирать там какой-то большой груз. То есть быстро, мобильно собрали, отправили, собрали, отправили. 38, что же вам прислали? 32 килограмма, что это было? Дариночка, я вам скажу, что там было. Это наши соотечественники. Они бывшими не бывают, оказываемся. С Германии прислали нам помощь. Это формы. На тот момент армия была реально голая, реально босая, потому что ходили в шлепанца и реально голодная. Это был июнь, июль месяц. Мы все знаем их. И вот на нас вышли немецкая диаспора, на меня, и предложили свою помощь. Собирали деньги там в Берлинский автомайдан, о Евромайдан, извиняюсь. Собирали деньги и присылали нам сюда помощь. Формы разгрузки, все натовское, все БУ, ну очень хорошее. На тот момент это было им огромное-огромное спасибо. Но я хочу немножко добавить. Ольга очень скромный у нас человек. Вот эти две девушки, которых вы видите, сидят на диване, вдвоем ездили под обстрелами и отвозили ребятам вот эти посылки. Потому что был момент, когда не было кому поехать. Не было у нас мужчин, были заняты, занимались чем-то другим. И вот эти две маленькие, скромные девочки летели туда. Родина сказала надо, Ольга Владимировна села за руль, и, поехали. и они поехали. Да. Так что Слово ⁇ логистика ⁇ это мягко сказано. Честно. Вот. Поэтому он, ее помощь, как и каждого, неоценима. Она действительно неоценима. Если люди думают, что, э, дав, э, что большую сумму я не могу дать по тем же деньгам, или не могу принести там бритву, носки или нижнее белье для солдат, это вроде как стыдно, это не стыдно, это нужно, это необходимо. Это необходимо. И если каждый из нас принесет хотя бы что-то, ребятам это, кроме того, что это необходимо, это очень приятно. Понимаете, внимание, что они там не брошены, что они первые слова, которые я услышал в госпитале, мы с Валерией сидели, отдыхали после первых раненых, к нам подсел фельдшер-стрелок, он был, и когда мы разговаривали, я до сих пор помню его слова. Он сказал, ребята, единственное, что мы вас просим, не бросайте нас. Вот это не бросайте нас, может быть, было таким сильным толчком для того, чтобы мы пошли дальше. Найважливейше понимать, еще их чекает. Они действительно, да, они понимают, они ждут. Мы когда едем через блокпосты, они передают друг другу. Ребята, встречайте, ваши мурашки поехали это так, ждут. Вот весточка из дому, просто, что это кто-то о них заботится, при том, что чужой. Они не верят, нам очень помогают школьники, нам очень помогает 121-я школа. Они сами вышли на нас, благодаря педагогическому составу, действительно, учителям. Не педагогам, а учителям. Они помогали в госпитале, ребята. Они собирают, они участвуют в наших акциях. И вот Ребята не верили, что школьники нам помогают. Когда начали читать письма, когда начали это видеть, это очень нужно, очень приятно. Бориса, могу, я хочу еще сказать, немножко дополнить, у нас в группе еще есть девочки, которые очень вкусно пекут, которые делают замечательную, изумительную капусту, квашеную, делают различные вкусности и морковочку по-корейски делают это все упаковывается в большие такие ведерочки это все при отправке это все отправляется и мальчикам э, витаминчики это тоже очень большая работа это большое спасибо девочкам которые, дома, которые да которые говорят. да я была у, одной, у одного нашего волонтера это ну не по это тазик начищенной вручную морковки это Пол відра начищеного чеснока, та все давиться вручну на чеснокодавки, це, звісно, ну це багато часу, але найважливіше це те, да, що есть... дівчатам хочеться допомогти да. любовлю, да? Да. То есть, да, то есть нет финансовой возможности, но есть руки, да, то есть есть возможность овощи где-то. Вот нам села помогают, Спасская помогает очень сильно, то есть тоже э, овощи передают. Это тоже да, мы, мы это не закупаем, да, мы можем эти деньги потратить на те же берцы, на те же формы, на спальники, на что-то более нужное. Продукты уже вот какие-то витаминчики будут. Мед передавала Спасская и 80-литровые баклажку и для госпиталя передавали. То есть, ну, ну, как бы мы стараемся как бы всесторонне помогать бойцам. То есть, от одежды и обуви, от еды, заканчивая коллиматорными прицелами, тепловизорами. Ну, то есть, насколько наше все что необходимо да, на да, данный конечно. момент. А що зараз найнеобхідніше? Нас дивляться зараз глядачі, і, можливо, хтось хоче долучитися до вашої групи, до допомоги, що необхідно і куди приносити, найголовніше. Як з вами, де вас знайти? В соцсетях ми є. нас легко дуже знайти. Фейсбук, страничка, волонтерська група Мурашки. Там є наші контактні телефони, дівочек, мене. Нас очень много, это костяк, скажем так, но без наших помощников мы тоже ничего бы не смогли. Там мы свяжемся с человеком, подскажем, поможем, чем он может. Даже просто прийти руками своими помочь иногда очень-очень надо. Потому что хрупкие... У меня одни девочки, у нас один парень, еще с нами вячеслав, который занимается спас, селом Спасским. Это его проект. А в основном это девочки, они таскают на себе грузы они это все делают. Тяжелый труд. И если человек говорит, что у меня ни финансово, ничего нету, есть мои руки. Вот твои руки золотые, очень нужны нам. Это действительно нужно. А на данный момент мы все ходим по улице. Мы знаем, какая сейчас погода. Нужно... Головно. Да. Такой, И мы в сентябре месяце анонсировали проект «Утепли солдата». Начали еще тогда. Мы понимали, что война в сентябре не кончится. Это понимали все. Обуви теплой не было. Не было ни бушлатов, ни теплых штанов, как минимум. И мы начали собирать, благодаря, опять же, детям из школы, благодаря неравнодушным пенсионерам, которые отрывают куски от своей маленькой пенсии. Мы начали закупать берцы, бушлаты, теплые штаны, шапки флисовые, спальники. И, спальники, да. и вот до сегодняшнего дня мы это продолжаем. Вопрос не закрытый и до весны закрыт не будет. На жаль, але хотілося б вірити, що все ж таки війна закінчиться, але ви були у АТО і ви можете сказати нам, як там, як наші солдати себе почувають, як вони вас зустрічали. І чи було вам страшно? Зустрічали з радістю, вони нас ждуть. Страшно, коли думаєш, про те, куди ти їдеш і зачем ти туди їдеш, а потім просто не думаєш. Всього на все. Просто треба, тому що якщо не ми, то хто? Если мы хотим, чтобы это закончилось, значит, надо для этого что-то делать. Когда у меня вот соседи встречают, допустим, я по форме возвращ... вернулась и у меня спрашивают, Лера, когда это закончится? Я говорю, нет, не так задавай вопрос. Задавай вопрос, а что я для этого сделала? Потому что, когда думаешь об этом, о, о другом уже не думаешь. Ну, страшно. Не боится только дурак. Конечно, страшно, но делать что-то ж нужно. А им там и тяжелее, и страшнее. Они тоже живые люди. Они большие дети. Любой мужчина это в душе ребенок. У него хоть есть и внуки, и свои дети, но он и когда к нему приезжают, они ждут. Не важно, что ты привез. Это для нас важно, чтобы мы знали, что у них теплые ноги в тепле, они тепло одеты. Для них еще очень важно, это огромный кусок, что мы приехали. Вот внимание это очень много значит. Рисунки детские. Да. С, с детьми это вообще отдельно каждый вспоминает о своем, каждый думает о своем ребенке. И когда блокпост внутри завешен детскими рисунками, когда эти затертые рисуночки лежат у них в карманах у каждого, когда танк называют Ируська из-за того, что там висит рисунок от Ирочки, подписанный Ируся, 7 лет, и танк называется Ируся. Это Само, це говорить само за себе, тож вони чекають і на малюнки да. також. Вони чекають да. на малюнки. І зараз наша група долучилася до акції, яку придумали в Харкові. Харківські волонтери. Акція називається Армія подарунків. Ми пропонуємо нашим вашим глядачам та всім небайдужим людям. Долучитися до цієї акції, в чому полягає ця акція. Ми збираємо для бійців подарунки. Ми збираємо подарунки для бійців тих бригад, з якими ми працюємо. Це 6-й САП, це 8 ОПСН, це 93 я мегбригада, це 74-та ОРБ, це 28 механізована бригада, 39-та ТУ. Ми для них організуємо подарунки, які ви самі можете зробити або власноруч. Це є дитячі малюнки, оберіги, шкарпетки, цукерки, труси, носки, зубну пасту, чай, каву дуже просять цукор, можливо, у стійках дуже зручно користуватися, термокружки, якщо у когось є або хтось хоче поділитися. Звичайно, ми розраховуємо, щоб це. Ну, це такі маленькі подаруночки. Якщо ви можете зробити щось більше, там флісову кофту придбати, або термобілизну, або спальник, або берці для бійця. Це тільки ми, це на ваш розсуд. Від нас отримаєте подарунки, а саме ми пропонуємо всім, хто долучиться до нашої акції, ми пропонуємо прапори з підписами наших бійців. Ось Валерія у нас головна так сказати за відповідає за, за, за прапори. Вона їх шиє власноруч. Ось будемо їхати з подарунками до бійців, підписуємо флаги і повертаємо тим, хто хоче. Школярі у нас дуже хочуть отримати у клас. Їм будуть такі великі пропорції з підписами бійців. Дуже символічно і, ну, і так, патріотично. Хлопці підписують. Залюбка, тобто навіть таку ви акцію придумали, так що за допомогу ви віддячите тим, хто допомагає. Ага. Щоб теж було приємно. Ми організовували, коли було тепло, ось у серпні місяці ми організовували невеличкі такі ярмарочки, теж хендмейд. Плали різні там фінічки, робили хто там, що хто може. що одна, хто що міг. Мої подруги там наприносили сережок патріотичних. Всяке різне добро. Ми проводили таку акцію. А в спадському. Там, там По 10-15 гривень продавали. Я власноруч ніколи не думала, що буду це вишивати щось. Робила <кій> всякі рукавички, дуже красиві обручі з маками, з фетру багато подарунків. Ну і зараз теж це планую вже підбираю, що можна для того, щоб подарунки не просто були так без обгортки. Хочемо зробити красиву обгортку, або прапори позагортаємо для бійців, стрічки красивенькі, сніговичків. Хочу зробити, ну, щоб воно теж було якось красиво і душевно. Це вже ви готуєтесь до Різдвяних свят, я так, так. розумію. Yeah. Так, Бо зараз ще є час, але вже його небагато, і ви будете відвозити ці yeah. подарунки. Будемо, да. Також власноруч, звісно. Да? А хто повезе? Самі Самі повеземо, повезем, роздадим кожному нашому <кх> защитнику. Ну, от не понимаєте, у мені рука сказать солдату. Так, да, він солдат, він защитник. Он... Это наше солнышко, это наша защита, это наш. Мы их тыл. Но при слабом тыле плохая защита. Также при плохой защите слабый тыл. Вот мы вместе, вместе со всеми. Я никогда не думал, что у нас в городе столько патриотов. От маленького у меня был патриот, пришла девочка, принесла денежки, дяде на ботинки. Рыдала полгоспита. Пятилетнее солнышко которая принесло денежку и сказала, а будь, сойдя один на ботиночки. Была Мария Ивановна, 87 лет, которая получала пенсию 900 гривен, и каждый раз она 400 гривен приносила нам для раненых бойцов. Он спрашивает, баба Маша, как? Я пережила голод. Я была маленькая, я помню, я пережила голод, я пережила войну. Я обойдусь, им нужны. Поэтому Такими бабушками да. ми побіднімо. Ми побідім, ми впевнені в цьому. Завдяки таким небайдужим людям і їх дуже багато. І справді ми можемо пишатися своїм містом, бо є ви, є люди, які вам допомагають. Тож нас залишається небагато часу. Можливо, ви ще анонсуєте якісь акції, розкажете нашим глядачам, що ви ще плануєте зробити, щоб люди знали, до чого треба долучатися. Окрім подарунків. <кій> Окрім подарунків. Ну, э, утепление бойцов, то, что сейчас мы... дуже проходить постоянно, потому что наша вой война взорвется, это война. Обувь сгорает на ногах, ее надо менять постоянно. На, требования Министерства обороны рассчитаны на мирное время. Мы не знали, что такое война, уже 70 лет мы не готовились к этому. Теперь мы работаем с колеска, говорят. Как говорит Феникс наш, ведущий волонтер... Мы работаем с колес, мы учимся вместе с ними. Ребята учатся защищать, мы учимся им помогать. Поэтому эти, э, будут, эта работа будет идти постоянно. Понимаете? Но мы совершенствуемся. Волонтер может найти все, кроме ядерной помпы. Это, в этой шутке есть действительно доля шутки. Кроме оружия мы достаем все, мы ищем. Мы достаем, нам очень помогает наши диаспоры, как в Бельгии. Я хочу огромное спасибо сказать нашей диаспоре в Германии, в Гель, в Бельгии, в Польше, в Италии. Это те, с которыми мы работаем. Спасибо, ребята, всем огромное, конечно. Нету бывших соотечественников. Есть украинцы по всей по всему земному шару. И на Западе также получается эта до помощь, потому что были случаи, когда, например, Германии также присылали немцы деньги. Да, немцы помогают очень, опять же, тем, тому осередку украинцев, которые находятся в яких у том же Берлине, Мюнхене или Франкфурте. Вот мы сейчас ждем посылку из, от франкфуртского обоза. Благодаря немцам, опять же, это не обязательно именно наши делают основу. Им помогают местные жители. А я еще забыл поблагодарить Швецию. Реально, шведы очень-очень помогают. Шведы, не соотечественники, а именно шведы. А ми в свою чергу дякуємо вам за вашу діяльність, за вашу відчайдушність, за те, що ви витрачаєте частку своєї душі і відвозите туди, на передову, до наших солдатів. Дуже вам ще раз дякую, нашим глядачам. Я дякую, що ви були з нами. Не будьте байдужими. Долучайтеся. Перша частина нашої програми добігла кінця. Прямо зараз для вас сюжет, а потім продовжимо на майстер-класі.